Всем привет, с меня Кот. Ну что ж, в сегодняшнем видео, как я и обещал, мы получим маску клоуна. Жуткого клоуна. Нужно поскорее найти выход. Пароль там 295. Да, вроде да. Ручка. Так, это я открою. Так, тут лом. Да. Пароль. Так, пожи, откройте. Проклятие. Что за черт? Нужно вернуться обратно в камеру. Все. Будильник. Тыква. Да я тоже их буду получать. Только это мне уже до следующего видео. Ножницы. Это откроем. Так, тут ничего нету, поэтому там ведро. Ведро с водой. Туда. Масленка с маслом. Готово. Что за шум? Так. Мы уже бежим. Нам осталось только тут на рычаг нажать. Что за шум? Поднимаем лифт. Подняли лифт. Можно ничего не закрывать. 78-32. 78-32. Кто это там шумит? Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. А, не так. А ну живо открывай дверь. Обязательно. 32. Сейф не закрывается. Ладно, мы же добрые. Поэтому все закроем за собой. Камеру закроем. Тут закроем все. Ага! Где ты, черт возьми? Все аккуратненько за собой уберем. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Ах ты тварь, это из-за тебя он сбежал. Из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Спасите. Бежи. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Я решил подальше от места.
Ой, да, маску клоуна получил. Надо за 7:30 пройти, меньше. Да, вот так вот. Как-то у нас получилось. Ладно.